Ты папа? Разлыбьтесь, чувственные лица! Не обязательно поделиться надо стихами! Хотя бы поделиться. Дай бог. Позволь твой вечер приукрасить, коли телефон будет выключен. Ну, давайте, если честно, просто в уважение. Спасибо. Позволь твой вечер приукрасить, коль сердце грустью моросит. Позволь украсть мне пламя страсти. Прижмись сильней, летим в зенит. Ни льда, ни бойся, ни мороза, проси прощенья, снегопад. Зима поныне под гипнозом, метели, вьюга, даже град. Познаем вместе все, что свято, крича от счастья, не от слез. Не брошу, останусь рядом, будь ливень молний или звезд. Коль будешь в страхе под грозою, в ударах грома убегать, укрою я тебя собою, мне на погоду наплевать. Забуду, как писать стихия, с тобой смеясь в один момент. Да ты и есть моя стихия, мой милый пятый элемент. Прошлась по телу вновь прохлада, в глазах застыл твой чудный лик. Дурманишь вкусом шоколада с начинкой вишни и клубник. Поверь, так сложно мне, так трудно мне сдержаться. Взметенный, рифмы теребя, я сам себе боюсь признаться, что всей душой влюблен в тебя. Влюблен, терять рассудок склонен, контроль потерян, шах и мат. Позволь упасть в твои ладони. Ты мой рассвет, ты мой закат.